Здравствуйте всем. Большое спасибо, что пригласили участвовать в таком мероприятии. Мы вас слышим. Меня зовут Алеша Дымов, судя по тому, кто здесь сидит в этом зале. То, что вот на заднем плане Ниагарский водопад, это очень символично. У меня есть стихотворение о Ниагаре. И сегодня я буквально вот с Хамита еду с объекта, где я делаю Ниагару на 20-футовой высоте стене. В общем, много символов. В силу того, что скоро Новый год, прочитаю. «Новогоднее тяготение» называется. Кружился снег в падении вертикальном, протянутых ему касался пальцев. Я бормотал под нос трансцендентально. Луны над головой шар хрустальный лишь подтверждал законы гравитации. Какая же неистовая сила пренебрегала исполнением канона. Вселенная в тот вечер отступила, не пощадила даже формулы Ньютона и яблоко, летевшее с соседнего балкона, на несколько часов застыло. Все четче в осознании приметы, невидимое раньше вдруг ожило, замедлили движение планеты, как доказательство безумия, светило, о притяжении к себе планет забыло, рука искала нервно сигарету. Ледовый блеск беззвучно отражался в граненном таинстве бокалов, я отчего-то волновался, но открывал и покорялся бутылки шардоне устало. Глотнул. И хмурый понедельник сменился ясным воскресеньем. Сегодня, наконец, бездельник коротких выходных, счастливый пленник поймет причины тяготения. Вот запоздало, улетают птицы туда, где золото весомее серебра. Я не успел еще напиться. Возможно, чудо это просто снится, падение ладони лебединого пера. Над клавишами черного рояля горят беспомощные свечи, и капли воска в нотную строку уроняя, я, закусив орехами миндаля, накину плед на замерзающие плечи. Еще глоток, и ясно ощущаю течение напитка по наклонной, сознанием празднества предвосхищаю, я тяготение азов не нарушая, грядущее прошу, будь благосклонней. Едва доходит шелестом до слуха, как прикасаются поверхности земли частицы улетевших певчих пуха. О Боже, как магически они легки, поверить наконец-то помогли в бессмысленность падения духа. Кружился снег, а с ним брели по кругу сомнения уходящего в былое года. Желание разделить бокал с последней с другом, я наслаждался мимолетностью свободы. Упало яблоко, восстановив закон природы, на улице усиливалась вьюга. Спасибо.